А в этом выпуске будет много необычных мест, интересных заведений, вкусных блюд и радостных лиц. Поставьте лайк этому выпуску прямо сейчас, чтобы не отвлекаться, и приятного просмотра! Ребята, у нас сегодня выходной день. И сегодня он будет очень необычным, потому что к нам придут гости. Коля с Фаей. Коля моряк, уходил в рейс на 3 месяца. Вернулся, мы не видели пацана аж вот реально 3 месяца. Мы сколько уже живем в этой квартире, он ведь даже не был здесь у нас ни разу. Поэтому мы сегодня, во-первых, прибрались вообще все. Даша даже двор убрала. Мы гриль прям вычистили. Даша промыла весь двор. В общем, красота, порядок. Вот. Но чистый гриль – это залог хорошего вечера. Вот. Помимо этого поставили ребра. Вот сейчас там свиные ребрышки запекаются. Лед для напитков заготавливаю. У меня вот такая конструкция есть, в морозилку ставится. Вот. Ну и что, наверное, вино в холодильник поставлю. В общем, вот, ждем сегодня гостей. Ну, а пока у нас есть время, ребра готовятся, гости там собираются, мы пойдем немножко погуляем. Ребят, зима у нас в разгаре. Ну, середина зимы где-то, но при этом на улице плюс 10 градусов. Несмотря на то, что холодно, солнечно и зеленая трава, растения. Вот, в общем, такую зиму желаю всем, если честно. Но, несмотря на это, на улице-то плюс 10 и хочется лето. Хочется купаться в бассейне. Хочется ходить в футболке и не носить вот эту кучу вещей. Вот, но, тем не менее, это для зимы это идеально. Мы пошли прогуляться. Зайдем в магазинчик, купим куриных крылышек. Да и так по мелочи чего-нибудь. Ну и просто вот пока выходной день, дела сделаны, дома чисто, все переделали, поэтому имеем возможность насладиться. Привет. Ну ничего себе. Gracias. Ого. Тяжеленькая. Да, растут. Здорово. Привет. Привет. Как дела? Да капец, уже хорошо. Да, я тоже сейчас холодно очень. Конечно. У нас зима вообще-то. Привет, привет. Что-то птицы срут. Птицы срут, уворачивайся. Туда ляпка только что ляпнула. Ну, давай, проходи туда. Привет. Да, уже хорошо. С днем рождения тебя, с наступившим еще раз. Ну все, мы все закупили, все это запустили, все готово. Поэтому, Коля, с приездом. Спасибо. Вот, блин, 3 месяца не видеть, это столько всего, мне кажется, произошло. А с другой стороны, просто вот так, бух, и как будто 3 месяцев и не было. Но это у нас, а у тебя, мне кажется, это вечность, наверное. Да, все относительно, мне кажется. Так и есть. Ой, Давай. Спасибо. Очень вкусно. Это просто нечто. Это кровь Иисуса. Что сказать? Да тебе Кровь не Иисуса. морскую воду пить. Ну да. Да. Коля мне отправил геотрансляцию, где он находился. Это что-то Мавритания. Это между Марокко и Сенегалом. Сенегал, и там какая-то западная Сахара. Просто за сколько-то, за 3 дня оттуда в Турцию, из Турции 18 часов в Буэнос-Айрес.
Да? У тебя еще немножко, в принципе, и кругосветка. Не хочу. Тяжеловато. Да и сейчас собрать себе тяжело, конечно, после рейса. Ну, нормально. Помогает много чего. Сейчас накормим еще вкусно. Уф. Вот что-то, ребят, середина дня, очень хочется есть, поэтому мы решили сегодня посетить необычное место. Это в китайском квартале, китайское заведение, где готовят рамен. Погнали посмотрим, как это устроено и сколько это стоит. Принцип здесь такой: приходишь, берешь тарелку и накладываешь себе вот из этих контейнеров разные ингредиенты. Любые, какие захочешь. И морепродукты, и мясо, и какие-то шарики, вообще непонятные что-то. Тут лапша, это, зелень всякая. Вот, в общем, набираешь, накладываешь и отдаешь на кассу. Тебе взвешивают и передают на кухню. Единственное, что тебя спрашивают на кассе, это острое или не очень. Вот. В общем, передают на кухню и готовят тебе хороший такой супец с этими ингредиентами. Похоже, что это и есть рамен. Выглядит, конечно, все очень необычно, и в голове две мысли. Во-первых, будет ли это вкусно, во-вторых, не делаться бы потом вот такого набора продуктов. Вот. Но надеюсь, животы наши крепки, а ребята приготовят хорошо. Ребята, это просто тазик, в который можно нырнуть и утонуть. Просто посмотрите, какого он размера рядом со мной. Это целый таз еды. Вот, притом вообще какой-то непонятный. Туда каких-то орешков еще накидали. Ой, я, честно говоря, немножко переживаю. Сегодня футбол, боюсь пропустить его. Блин, ну давайте попробуем. Слушайте, неплохо. Я туда накидал, конечно, всяких ингредиентов. Вообще все подряд. Но, видимо, это получилась китайская солянка сборная. Мне нравится, кстати, очень вкусно. Бульон очень хороший. Все это блюдо мне вышло 8300 песо. Но, скажем так, не дешево, конечно. Это сейчас примерно $5, наверное. Но посмотрите на размер. В принципе, $5 за такой размер. Вообще нормально, мне нравится. И самое главное, что это аутентично. Это не просто китайская еда где-то в торговом центре. Это китайская еда у китайцев. Ребят, я решил попробовать Колин подарок. Выбрал день, вечерком решил сесть, налить себе пиво, порезать эту рыбку, которую он привез, и включить себе футбол. Тем более, что сейчас идет чемпионат, все заряжено футболом. Я решил тоже поиграть в футбол. FIFA 24. Вот. Так, о чем это я? Коля-то привез. Ну, во-первых, какой-то вот... голубого тунца он мне привез. Я посмотрел, сколько стоит килограмм голубого тунца. Ребята, 11 800 с чем-то рублей за килограмм голубого тунца. А там в море его много. Вот, и Коля привез мне сушеного. Да я такой деликатес ем вообще. А еще какую-то рыбу, я не очень помню ее название, но у них у всех какие-то странные названия. Типа там хитроперка там, или что-то там, большебрюшка, лепсопойка. Ну, это и так все знают.
Вот, ну, короче, да, у них очень странные названия, вот, и порой там, знаешь, кажется, что это клички каких-то вот алкашек, вот, а это рыба, вот. В общем, опа, смакую рыбку, какое-то пивко вкусное местное. Ну и погнали играть. Не, ну, ребят, ну, представляете, здесь, в Аргентине, ну, нету к пиву вот таких вот ништяков прикольных. Ну, есть там, ну, картошка фри какая-то, ну, может быть, наггетсы можно взять. Ну, вот это вот, чтобы копченые, там, тоненькие колбаски, или рыбка какая-то, или сыр-косичка. Ну, нет такого. Ну, вообще. И представляете, какой балдеж сейчас для меня вот так вот на вилочку насадить сушеную рыбку, да с бокальчиком пива. Ой, это просто невероятно. Это просто комбо. Это гастрономическая фаталити. Вот, ну, Коля, конечно, вообще, просто спасибо тебе огромное, что ты просто это довез из Мавритании с промыслового судна, вот в чистом виде, можно сказать. Фантастика. Ну и смотрите, как добывали эту рыбу. Это тоже дорогого стоит. Представляете, вот от этого... Я никогда даже отдельно взвес. Через это и прямо на стол. Класс. Коля, за тебя, красавчик. Сеньорас и сеньорес, мы сегодня джентльменами собрались в каком-то удивительном месте. Социальный клуб, да? И вот в социальном клубе... Антисоциальный. Антисоциальный клуб? Конечно. Посмотри, как мы выглядим. Нормально. Ты покажи наших соседей по столикам. Да, значит, сейчас чуть позже покажу. Сюда мы собрались за абсолютно новым для меня времяпрепровождением. Мы пришли в сигарный клуб. При том, что я человек не курящий, Серега тоже, Артем тоже. Что мы здесь будем делать? Я вообще не понимаю. Сигары курить я не умею, никогда их не курил. Знать не знаю, ну, как, зачем и для чего, но попробуем. Вот. В любом случае что-то новое. И самое главное, это же атмосфера и комьюнити. Вот. Значит, у нас тут, видимо, контингент не совсем молодых людей, судя по тросточкам. Вот такое вот интересное помещение с шляпами, с виски, с какими-то музыкальными инструментами. Вот, в общем, даже футбол показывают. В общем, реально, это мужской клуб. Вот, поэтому сегодня пятница, вторая половина дня, и мужчинам пора отдыхать. А еще почему мы сюда пришли? Артем же мне на день рождения подарил сигару, кстати, из этого же самого клуба. Здесь мы ее и откроем. Господа готовы к отдыху. Это костюм социального джентльмена в социальном клубе. Аромат приятный. Что дальше с этим делать? Непонятно. Ни в коем случае не надо затягиваться и внутрь. Вот, то есть просто, видимо, дым набирается в рот, а дальше набирается виски, и все это совместно объединяется в какую-то волшебную картину внутри. Получается копченый рот. Ну, в целом, мне
понравилось. Но понравилось мне даже больше, наверное, обстановка и компания. Вот вкус сигары, ну, я не в восторге. Вот очень долгое послевкусие во рту. Честно говоря, хочется зубы почистить. Вот. А вот компания, атмосфера, да. Вот. Поэтому спасибо большое Артему за подарок, за организацию этого всего. Вот. Но в следующий раз мы, наверное, где-то еще соберемся. Вот. Но хороший опыт. Вот так. Hola, chicos. Мы сегодня в выходной с Дашей решили выбраться погулять куда-нибудь и выбрали для этого район Реколета. Именно потому, что здесь очень красивая архитектура и в выходные, как правило, довольно немного народу. Вот. План такой, чтобы походить по всяким улочкам, наслаждаться домами и внезапными какими-нибудь строениями. Например, вот так вот из-за дома показалась чудесная базилика. Вот мы там не были, давайте сходим. Вот нравятся мне подобные места. Мне особенно нравится, что внутри какая-то вот атмосфера хорошая. Значит, благовония, вот скульптурки вот эти интересные, красивые. Они вот как будто по библейским мотивам очень красиво исполнены. Вот. И как будто, помните, в парке Тьерра Санта вот что-то похожее. И в конце, когда мы уже собрались уходить, еще и петь кто-то начал очень красиво. Вот. В общем, да, действительно, место прекрасное. А еще, нагулявшись по Реколете, мы чуть проголодались. И в выходной вечер, в субботу, мы зашли с семьей отведать вкуснейшей пасты. Ребенок вот водичку попил только что. Мы заказали тут небольшой набор для нас, такой там из пасты и вина для меня. И что там у тебя? У Даши равиоли и капучино. Вот. Короче, хорошее заведение, прекрасное времяпрепровождение для субботы вечера. Да, ребенок? Да, ребенок. А еще мы заметили, что здесь в основном все заказывают почему-то десерты. Вот, то есть реально аргентинцы такие сладкоежки, вообще с ума сойти. Все очень сладкое. Вот. Мне вот сладкое вообще по боку. Я спокоен. Вот. А Даша любительница. Вот, поэтому, может быть, тоже что-нибудь вкусненькое, сладенькое, десерт какой-то выберет. А? Даша говорит, может быть, она аргентинка? Ну, может быть, скоро будешь. Перфекто. Принесли бутылочку Мальбека. Ароматного. Вообще. Мальбек это просто вообще любовь. Вот. И сейчас будет паста уже скоро. Ну, в общем, ребята,
за Аргентину, за прекрасные выходные и за мою семью. Я прям сижу и балдею, мне так нравится. Вот просто всей семьей выйти куда-нибудь в ресторанчик посидеть. В этом много всего есть. В общем, и за мою семью. О, para mi esposa. Todo perfecto. Vamos aquí. Ahí está. Y carbonara, sí, para mí. Ahí está el queso, chicos. Gracias. Perfecto. Вот такой сервис еще очень хороший здесь. В общем, просто все пока складывается прекрасно. А тебе? Прекрасно. С трюфелями вообще ништяк. У нас с Дашей есть такая традиция, мы пробуем еду друг у друга. Как правило, заказываем разные блюда и пробуем. Ну, чтобы, так сказать, удовлетворить свой гастрономический интерес к разным блюдам. Вот. Начну я с Дашиного блюда. Это равиоли с трюфелями. Очень красиво выглядит. Это просто балдеж. Такой нежный вкус. При этом яркая трюфельная, вот это вот яркий трюфельный оттенок. Очень хорошо. Мне прям нравится. Ну и под это идеально заходит, конечно, аргентинский мальбек. Это фантастика. Очень ароматный. Ну и пора пробовать карбонару. Яркую, красивую, сырную. С кусочками зажаристого бекона. И с тертым пармезаном, между прочим. Балдеж. Это хорошо, но у Даши вкуснее. Я знаю, что нужно заказывать. Ребят, ну и кому интересно, весь наш прекрасный ужин обошелся в 38 550 песо. На данный момент, если к рублю, а это очень хорошо начали меняться цены, и к рублю это 2300 рублей, это две вкуснейшие пасты, бутылка вина, капучино и десерт альфахор, ну это два сметанника, как бургер сложный, а посередине начинка это, ну, типа сгущенка. Это dulce de leche. Вот. В общем, как цены стали выравниваться, и, честно сказать, стало жить намного комфортнее. Вот. Мы прекрасно посидели. Заведение я вам указал, как называется. Поэтому за хорошей пастой сюда. Ну а мы пошли гулять дальше. Ребят, доброе утро. Сегодня прекрасный воскресный день. Даже с того, как он начался. Даша ушла там по своим делам куда-то рано утром. А мы с Теоной вот просто выспались до 10 утра. А сейчас, значит, рубрика «Кулинарные шедевры». И, значит, я тут на завтрак решил сделать чиабатту. Вот такая она пышная получилась. Я ее сейчас отправлю в духовку. Вот. А все для того, чтобы шакшуку, эту яичницу, прям вот хлебушком вот так вот зачерпывать. И прям, чтобы вкусно было. Вот. Мы вчера еще наделали всяких там чебуреков и кучу пельмешей. Короче, все. Морозилка загружена. Вот, дома полным-полно всего. Но еще я с утра успел сделать соус
Потому что сегодня два финала чемпионатов Европы и Америки. Вот. Мы пойдем жарить мясо с ребятами здесь. И вот к мясу я сделал кавказский соус. Вот. В общем, будет вкусно. Короче говоря, вот самое утро, а уже столько всего произошло. Ну все, ставлю чиабатту, делаю шакшуку и welcome за стол. Как все успеть-то? Это просто разом делается шакшука. Здесь же уже фритюр разогрелся. Кидаем туда чебурек. Опа! Сейчас он там будет готовиться. А здесь уже готова чиабатта. Смотрите, красота какая! О, как пышная получилась. Ничего себе! Вот такая капсатища. В общем, сейчас она остынет. А дочь сегодня готовит вместе со мной. Пиона. Ну что, все готово. Смотрите, шакшука. Вай какая, да? Шакшука, кофеечек, чебурек. Вон уже все лежит. Ну и, конечно, чиабатта. Чиабатта. Давайте резать и пробовать. О, воздушная. О. Тут корочка, там внутри воздушная. Прямо вот так вот. Раз. И вот сюда вот. Опа. Вот такое воскресенье. Доброе утро. Ну и, ребят, кто не ест, присоединяйтесь. Наливайте себе кофеечек, чаечек. И давайте вместе с нами. Ну и за компанию с вас. Лайк, подписка. Ну и какой-нибудь добрый комментарий. Погнали дальше. Ну все, ребят, мы собрались. Команда «Свиные ребра» готова против команд Англии и Испании. Мы уже на страже хорошей игры. И да, начинаем. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Нажарили все сосисы. Получилось реально дофига. Поэтому на каждого вот разделили пополам булку, сосиски и туда вот прям все. В общем, такие вот хот-доги у нас на затравочку. А основные блюда уже будем между матчами смотреть. Потому что сегодня первый матч в 4, а второй в 9. И между ними мы еще тут жарить будем мясо. Да. Здесь еще один нарушение. Сейчас Дани Ольма материализовался в центре, недалеко штрафной, и нарушает правила Дани Ольма. А тут последователь Летесье показывает, что это... Как будто доктор прописал. Очень хорошо. Господа, стадо подъехало! Ура! Ой. Сейчас мы все сделаем по красоте. И судя по всему, будут разделить притяжение и все-таки подать. Внимание, которого догоняет шоу. И делает это очень интеллигентно. Пускай идет. Выглядит, конечно, бомба вообще. Очень красиво. Сколько ты делал это все? Я не сказал кот, я сказал пушка. Знаешь, когда делаешь вокруг людей, которые тебя понимают, поддерживают, ну, таких друзей типа, да, вот, то время летит незаметно, и поэтому на это все ничего не уходит. Солил по вкусу, готовил до готовности, да? Я понял. Я думал, ты скажешь, поэтому в этот раз было по-другому совсем. А в итоге Олег доделал ребра в соусе с кунжутом.
Вот. Ну, их просто какое-то неимоверное количество, особенно после чурипана. Это на весь вечер, наверное. Но выглядит божественно. Ну что, первый есть. Ник Уильямс, это ведь такая... Сложная, я бы даже сказал, намного намекающая фамилия в Британии. Она связана с суперскоростью. Все? Ура! Все, Испания чемпион. Да, мы обсуждали, что по-любому кто-нибудь будет плакать. Даже ставки хотели ставить. Плачут. Плачут. Гигабайты на просмотр. Я естественно за Испанию. А мы тем временем переместились уже в бар. И второй матч, а именно финал Кубка Америки. Мы будем смотреть в баре и, конечно же, надеяться, что Аргентина победит. Какой твой прогноз? Что ожидает нас по итогам матча? Слушай, Саш, как большой эксперт в пивоварении, я бы сказал, что сегодня победит Аргентина. Вы спросите, как связано пивоварение с Аргентиной? Да никак. Потому что душевно мы здесь, пиво мы пьем тоже здесь, поэтому и Аргентина. Ура! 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 Ребят, прошло уже полчаса от заявленного времени начала матча, и, честно говоря, матч очень сильно задерживается. А причиной тому хаос на входе в стадион. И я впервые такое вижу. Да, бывают сложности со входом, но, как правило, все матчи, все начала, все зависят от телетрансляции, от спонсоров. И когда телеканал говорит, что пора начинать, я свистит свисток. Но здесь идут от зрителей, и вот в этом и есть удивление, что первый раз действительно такое происходит. Я пока не знаю, с чем это связано, почему такая проблема там на входе на стадион. Но какой-то коллапс, хаос, и прям новостные заголовки об этом говорят. Но мы ждем, терпеливо ждем начала матча. Так, все, ребят, матч начинается. Вот наш кубок выносит по-любому. Наш. Все, болеем всем сердцем. Игра пошла, и с первых минут очень такие серьезные накалы страстей. Короче, все, мы болеем, игра идет, все замечательно, наконец-то. Мы думали, что это никогда не начнется. Надеюсь, Аргентина победит. А еще, знаете, что я узнал? Что у Ди Марии сегодня последний матч в его карьере, видимо. Но это реально легендарный игрок. Надеюсь, он, конечно, уйдет с кубком в руках. Ребята, в дополнительном времени Аргентина забивает первый гол в матче, и скорее всего, это будет финальный победный гол. И Аргентина будет чемпионом Америки! Vamos, Аргентина! Чемпионы! Чемпионы! Как пьют за Аргентину, знаете, ребят? Нет бокала. Это безумно круто, это класс. Я безумно заряжен. Это победа, это
топ. Ты чувствуешь Это себя топ причастным к Аргентины. чемпионству? Я чуть-чуть где-то рядом. Это топ. Ваму! Да, ребята, Аргентина вчера, конечно, погудела знатно. Я еще подумал, может быть, мне действительно после бара поехать в самый центр, туда, где обелиск, потому что там основные массовые шествия и празднования были. Но время было 1:30 ночи, решил, что, наверное, не, поеду домой. И, как сейчас понимаю, ну, скорее всего, я сделал правильно. Да, я это не увидел своими глазами, вот, но, не знаю, почему-то вот ощущение, что так надо было. Кстати, доехал до дома, представляете, на автобусе, 1:30 ночи. То есть, чем мне нравится Буэнос-Айрес, еще один из его огромных плюсов. Транспорт здесь ходит круглосуточно. И до остановки, ну, то есть, остановки везде есть какой-то транспорт, и можно добраться максимум с одной пересадкой. Мне до остановки надо было идти 4 квадры, ну, то есть, это 400 метров. Вот. И автобус приехал буквально через минуту, наверное. В общем, все получилось очень хорошо. Вот. Так что Аргентина чемпион. Все, футболы закончились все. Началась обычная жизнь. Кстати, да, вот чебуречек такой вот у меня. Conmigo, que un amigo